Проснулся я в 7 часов утра, в этот раз весьма рано. У меня в запасе оставалось все меньше дней, и мой отпуск потихоньку заканчивался. Поэтому я хотел побыстрее доехать до Саратова. Решил сегодня встать пораньше и проехать максимально большее расстояние за сегодня. В целом утро было неплохим, но весьма ветреным. В дальнейшем этот момент сыграл ключевую роль в этом дне. Сегодня у меня были все удобства в виде туалета. Правда, душа не хватало, ну ничего страшного. Налюбовавшись утренней красотой и Волгой с утеса и сделав несколько фотографий на память на свой телефон, я отправился готовить себе завтрак. Так как было еще зябко, готовил прямо из палатки. Горелка позволяет проделывать такие фокусы. На завтрак у меня сегодня овсяная каша с курагой и чай с лаймом. Сегодня не сильно хотелось затягивать с утренними сборами, поэтому я максимально быстро позавтракал, собрал палатку и снялся с лагеря и выдвинулся в сторону деревни. Буквально проехав метров 200-300, я увидел очертания палатки и сразу вспомнил, что мне вчера местные рассказывали, что помимо меня здесь находится еще пеший турист, который идет пешком из Москвы в сторону Волгограда. Оказывается, мы ночевали недалеко друг от друга. Подъехал поближе, и я увидел и самого туриста. Общение было интересно как мне, так и ему. К сожалению, у меня на флешке оставалось очень мало памяти, и видео я не смог снять, так как мне нужно было снимать еще въезд в Саратов. Но запечатлеть наше знакомство и встречу все же получилось. Я сделал несколько фотографий. Этого туриста зовут Владимир Олейник. Мы с ним довольно долго общались, больше часа. Хотелось еще пообщаться, но нужно было ехать. Он рассказал мне свою историю, откуда идет, куда и зачем. Я ему свою. Владимир сказал, что всегда интересовался туризмом, но не всегда была возможность им заниматься. Работа, семья, дети. И вот, когда он вышел на пенсию, решил, так сказать, осуществить и воплотить в жизнь задуманные планы и цели. Подкупил все необходимое снаряжение для этого и отправился в путь. Причем пешком. Владимир большой молодец и смельчак. А кстати, снаряжение, я хочу сказать, у него неплохое. Ссылки на его соцсети оставлю в описании под видео. Мы с ним еще немного пообщались, обменялись контактами и информацией по поводу наших маршрутов. Он мне рассказал про Саратов, как лучше и куда лучше заехать. Я ему про Волгоград. И я отправился дальше, сделав попутно несколько фото возле самолета советского героя Скоморохова. Чтобы начать свое основное движение, мне еще нужно было добраться до трассы. А дорога до трассы здесь была весьма непростой. К тому же ветер все больше и больше усиливался. Мне даже пришлось надеть свою ветрозащитную куртку. Чтобы добраться до трассы, мне пришлось потратить больше часа. В 9 часов 12 минут я был уже на трассе, доехал до трассы. Двигаюсь дальше, в сторону Саратова. Сокращаю километраж. Ребят, сегодня очень холодно и сильный ветер. Вот с таким ветром я борюсь. Меня сносит буквально на обочину. Вот просто ехать невозможно. Переменный и встречный, и боковой с одной стороны, с другой. В общем, не знаю, будет тяжко мне сегодня до Саратова доехать. 100 километров все-таки сзади надо проехать. Плюс выехал поздно. Но буду стараться. Ладно, преодолеваю дальше. Сильный ветер. Ветер был настолько сильным, что невозможно было ехать. Поэтому я хотел спрятаться от него и принял решение съехать с трассы и продолжить свое движение вдоль лесополосы. Это немного мне помогло, но совсем немного. Плюс к тому же лесополоса закончилась и начались перепаханные поля. Мое движение напоминало муку. Время стало тягучим, медленным и нудным из-за ветра и очень маленькой скорости. Короче, сейчас поднимаюсь, затяжной подъем, вон он идет. И меня бесит то, что на таких неудобных подъемах, тягунах, эти дорожники делают отбойники, бордюры, и то есть на обочину не уйдешь, если что. И приходится вот там ползти, и дорога, как правило, узкая,
Ну, в основном стараются меня все объезжать, а сейчас опять один мудила на фуре. Ну, проезжает мимо, дорога опять пустая, сигналит мне, типа, чтобы я, ну, не знаю, не ездил там или еще что. Я бы ему морду набил, мудак. Пугает, короче, и, ну, мудила. Короче, если мудилы вы смотрите это видео, вы мудилы знаете, водители фур, которые так поступают. Прям морду набил бы вам, придурки. Еще озадачивает велосипед, передние звезды, переключ передний плохо работает, часто перекидывает цепь за звезду и тяжело переключаться бывает цепь слетает. Но надо трансмиссию менять, это потихоньку я прокачаю велосипед. Коротко о ветре. Стоять, он просто сносит с ног. До Красноармейска осталось 25 километров, как бы преодолеть. Время уже 2:30. Я планировал часа в 3 где-то около Красноармейска обедать. Мне для преодоления километров приходилось прилагать немалые усилия и силу воли. Но все же я двигался. Хоть очень медленно, но двигался. На это тратится много энергии. Поэтому мне уже нужно было подкрепиться. Я довольно знатно проголодался. Начал присматривать подходящее место для этого. И вскоре увидел вдоль трассы приятную лесополосу с березками. Там и решил пообедать. Еды оставалось уже немного, но все же она оставалась. На этот раз на обед у меня был горячий чай, очень вкусная и питательная консерва и печенье, облитое шоколадом. Как раз то, что нужно, чтобы восполнить потерянные силы. Моя надежда на то, что погода поменяется в лучшую сторону и ветер стихнет, разрушилась, как песочный замок. Ветер усиливался и становилось холоднее. Пришлось одевать свой баф и перчатки для ремонта велосипеда. Вот я и добрался до вывески Красноармейск. До него всего было 4 километра, а я планировал здесь оказаться несколькими днями раньше. Но есть как есть. Сделав историческое фото возле этого знака, я отправился дальше. Тем более мне уже нужно было присматривать место для ночевки. Вот он, руль велосипедиста, который ездит на большие расстояния. До Саратова оставалось все меньше и меньше километров. Об этом мне говорили попадающиеся на моем пути дорожные знаки. Это меня не могло не радовать. Но я также понимал, что сегодня из-за ветра в Саратов никак не доеду и не попаду. И мне нужно будет устраивать еще одну ночевку. Я пойду чуть дальше, чтобы сократить километраж, чтобы завтра меньше ехать. Сегодня, конечно же, буду ночевать еще одну. Сейчас без 5-7. Проехал. Ну, около 60, но все равно при таком сильном ветре встречном я все-таки накрутил. Это нормально, это неплохо. Вот. Опять же, сейчас некоторые мотоциклисты, дальнобойщики, проезжающие навстречу, либо в попутном направлении, и водители фур сигналили, подбадривали. Так что спасибо им. Световой день потихоньку подходил к концу и начинало темнеть. Ночь приближалась все ближе и ближе. И мне нужно было искать место для ночевки. Не присматривать, а уже искать. Я решил посмотреть в свою программу Maps.me и оценить обстановку. Карты мне сообщили о том, что неподалеку находится лужа. Туда я и отправился.
Планировал ночевать недалеко от трассы, но там спуститься в посадке, потому что к Волге далеко ехать, нет смысла времени столько терять. А потом посмотрел по картам, работаю в тандеме с SAS for Android и Maps.me. И вот на этих картах я увидел то, что здесь есть лужа. Ну вот, поехал по ней, по полям, офигенная дорога, красивые поля. Грунты это, конечно, здорово. И вот увидел такую лужу. Вот сейчас где-то буду здесь искать место ночевки. Вот такая вот красивая. Ну, нормально, вода, есть вода. Вот такая лужа, не знаю, подступ к воде будет или нет, но попробую где-нибудь местечко найти. По-моему, вот там возле дерева есть спуск. Вот там, скорее всего, поставлю палатку. Сейчас поеду посмотрю. Пока еще не стемнело, а времени уже, кстати, 7:30, 36 минут. Так что надо поторопиться. Но я успею. Ну вот, ребят, нашел шикарное место. Вот здесь я и остановлюсь. Вот смотрите, водоем. Можно подойти к воде, если что. Но у меня вода есть, я особо не буду запариваться по этому поводу. И вот тут затишье. Вот тут, скорее всего, я поставлю палатку. Можно было бы здесь, но она будет на виду. Поэтому я вот здесь расчищу место, поставлю палатку. Велик будет спрятан и палатка будет спрятана. Видите, тут костры, кострища, как бы люди отдыхают. И вот такое местечко. Красивое, относительно закрытое. Вот я вот прям в деревьях встану. Меня как бы не будет видно, и плюс будет небольшой затишье. Переночую и по отличной дороге грунтовой завтра поеду на трассу и добью эти 60 километров. Ну, даже уже чуть меньше, там 58. И уже буду завтра в Саратове, может быть, даже к обеду. Так что такие планы. Все. Всем спокойной ночи. На камеру больше ничего не буду записывать, потому что минуты все меньше и меньше остается. Если что, на телефон сделаю фотографии, там вставлю ролик. Все, на связи.